Только слепой может не заметить, как похорошел в последнее время наш город. 8-й микрорайон, улица Маковского, уютный зеленый уголок. На этом месте, вы знаете, абсолютно ничего не было. Вот. Строилась вот эта вот дорога, да, которая, вот как она называется, честно говоря, даже не знаю. Вот. И, в принципе, и все. Когда я переехала. В этом году 78 тысяч цветов украсили улицы, площади и скверы города. Правда, на первом торжественном собрании коллектива «Одинцовское городское хозяйство» букетов не было. Зато почетных грамот, благодарственных писем и добрых слов было в избытке. Фронт работы был выполнен большой. И, в принципе, жители города довольны. Также отдел этот занимается благоустройством детских игровых площадок. У нас их 46 штук, нам передано по постановлению. За это время не было нареканий со стороны администрации и со стороны административно-технического надзора. Ни одного не вынесено нам штрафа, соответственно, это самый лучший показатель. Вручал награды Юрий Сусалев, исполняющий обязанности заместителя руководителя администрации городского поселения Одинцово. Он передал поздравления от главы города, сказал, что работа по благоустройству видна и заметна. Татьяна Семенова особо выделила 8-й микрорайон. Видно, что вы к своей работе относитесь, ну, с душой, да? Понятно, что уборщики территории зеленого хозяйства – это работа очень сложная, да? Работа с людьми, потому что они мусорят, они портят нашу обстановку в городе, а вы приводите город в порядок, вы делаете наш город чище. Коллектив у нас весь замечательный, хорошо подобранный. В последнее время люди все сплотились, все работают командным духом. Да? Если раньше нас было, когда мы начинали работать, нас было всего 25 человек, общий штат, то сейчас он составляет уже 285 человек. Конечно, спасибо всем людям, которые заботятся здесь о чистоте. Вот, допустим, на данный момент, вот мы сейчас здесь находимся, и здесь довольно-таки чисто, даже урны, я смотрю, убраны. Все чистенько, так что большое им спасибо. Станислав Трифонов, Галина Поликарпова, телекомпания «Одинцово».